«Прости, солдат, что я нарушил твой покой». И на мгновение прикрыл глаза и уши. Тебя живым увидел и увидел смертный бой. Треск пулемета, крик врага и вой Катюши. Увидел, как врага под Сталинградом бил. Нет места пафосу, нет лжи и нет обмана. В окопах самокрутки ты крутил, из-под Москвы гнал танк Гудериана. В сырых землянках месяцами ночевал, без страха никогда ты не читал молитвы. Товарища в беде не оставлял, героем вышел из-под Курской битвы. От гнева к немцам кулаки не раз сжимал, смотря на лица голодающих детей. Нацистскую чуму до самого Берлина гнал. Тогда с поклоном подходил к тебе поляк, еврей. И о пощаде никогда не умолял. На твою долю выпал страшный жребий. Ты грудью амбразуру заслонял, чтоб мы летали только в мирном небе. Чисто затишье в руки брал гармонь. В разведку уходил, когда стемнеет. Сегодня ярче по тебе горит огонь. Я знаю, что он никогда не потускнеет. Прости, что нарушаю твой покой. Живых цветов я положу в твою обитель. Ты с 45-го лежишь в земле сырой. Советский воин, родины освободитель.